такой вот экспромт. Мы продолжаем нашу встречу с Лидией Дикой, и у нас волшебные чашечки на столе уже дымятся чаем. Да. Мы заговорились, и немножечко забыли нажать на включение эфира. Поэтому всех вас еще раз с наступающими праздниками. А у нас сегодня замечательное чаепитие в преддверии того замечательного кофе. Да. Даже не знаю, как это назвать, кофе-тайма, который будет совершенно скоро на днях. Да. Вот сейчас мы это тоже обсудим. Сейчас мы обсудим такую вещь. Когда мы приходили с нашими любимыми чашечками чая, выгуливали. Да. Сейчас будут кофейные чашечки. Поэтому приходите. Каждый со своей кофейной чашечкой, да. Любимой. Да, любимой. И можете турочку с собой взять. Тоже хорошо. Потому что кроме кофе разного, я принесу свой кофе, который я сделала. Желудево-овсяно-ячменный. Вот такой будет у нас кофе тоже. Самый интересный кофе. Да. Я уже подготовила гвоздику. У нас будет кофе с гвоздикой. Ага. Да. Кто-то, может быть, любит кофе с перцем. Мы сделаем такую небольшую дегустацию. У нас будут такие маленькие чашечки дежурные, для того, чтобы каждый мог сделать по глоточку кофе. Да. Соседа рядом. Самые разные у нас будут рецепты, потому что такой кофе, который можно сварить на живом огне, вы знаете, мы сделаем это даже редкое удовольствие. Даже не на живом огне, а на горячем песке. Это как бы турецкий вариант. Только у нас может быть даже вместо... песок можно же здесь сделать. Более того, мы можем сделать и на золе горячий этот кофе, на углях. То есть у нас будут разные варианты. Да. И, конечно же, это будет здорово, потому что кофейные истории ничуть не хуже чайных. Да, в них много тайн, в них много волшебства. Но и гадания на кофейной гуще никто не отменял. Да, у нас есть специалисты. Но вы знаете, специалисты у нас всегда есть. Гадания на кофейной гуще. У нас каждый второй специалист. Потому что девушка, когда выпивает кофе, почему-то очень внимательно смотрит в чашку. И вы знаете, я иногда тоже смотрю в чашку. Иногда я вижу там фигурки. А вообще гадания на кофейной гуще мы приглашаем. Если кто-то из наших зрителей, зрительниц, а может быть зрителей, в этом разбирается, это будет the best. Это будет очень интересная встреча. Да, это будет интересно. Тем более в преддверии праздников, когда будет очень много времени, когда гадают, и там всякое-всякое, так интересно. А мы же все будем сейчас загадывать еще окончание войны, победу, мир Украине. Это, безусловно, не слова, потому что за миром Украине всегда идет мир в твоем доме, рядом любимый человек и секс по ночам. Тут я прямо удивилась. Я вам скажу, что это, если без ложного ханжества, это неотъемлемая часть жизни любого взрослого человека, даже не взрослого, а молодой девушки, потому что, тем более молодой девушки, потому что без наших любимых эта часть жизни умирает, и нам ее не хватает. Это то, что дает нам силы жить, любить, радоваться жизни и даже не болеть. Потому что это такая часть наших эмоций, над которой не властны даже заболевания. Вы заметили, что люди молодые, когда они идут на ветру, или они идут, я не знаю, в мороз, нараспашку, в легеньких колготиках девочка, у него там куртка нараспашку, душа видна. Никто из них не заболевает, никак не простужаются, потому что они целуются, милуются, и они влюблены. Да. Вот это состояние влюбленности, вы знаете, оно очень важное.
И, конечно же, мы все влюблены в кофе. И состояние кофейного аромата, оно сродни тому состоянию, которое дает хороший секс. Мы с удовольствием с вами проведем эту вечеринку. Вы сами ощутите этот прилив сил, этот интерес и состояние такого волшебного приподнятого настроения, которое может подарить действительно либо одно, либо другое. Ну, как это сказать? Мы начнем с кофе. Да, а когда будет наконец мир, то все остальное войдет в каждый дом. Потому что кофе продукт интересный на самом деле. Готовить его можно по-разному. Варить его можно и так, и этак. Ну, мы, конечно, будем экспериментировать. Будем что-то придумывать. Но обычно... какой кофе вы знаете? Ну, бразильский, конечно, в первую очередь. Бразильский кофе всегда был интересен, да, арабика, турецкий кофе, да вообще много кофе есть на свете. Просто не каждый знает, что есть еще зеленый кофе, который очень полезен, кстати, и который может чуть-чуть изменить свой цвет, но чтобы он не изменил свои свойства, его надо правильно готовить. Надо соблюдать температурный режим его обработки. Вот. Я знаю, что у нас, если в порту приходил зеленый кофе, то все причастные к его разгрузке внимательным взором смотрели, чтобы не пропустить какой-нибудь с дефектом мешочек. Если этот мешочек находился, ну вы что, это же уже не стандарт. Ну, и тогда пол Одессы с удовольствием наслаждались зеленым кофе. Ну, или не зеленым. Ну, это такое. Одесса любит, в общем-то, и чай, и кофе, и виски. Да. Чего только Одесса не любит. И коньяк. А коньяк с кофе, так это вообще отдельная история. Я вам скажу, что я вообще не пьющий человек. Но иногда я позволяю 5 капель коньяка в кофе. И это волшебно. Ну, Рита, тогда я вам задам встречный вопрос. Какой? А варите ли вы кофе на яблоках? И только от Лидии Дикой можно было услышать такой вопрос. Вы знаете, с желудями я еще как-то смирилась. Более того, меня это все так заинтересовало. Я даже следила за всей этой глубокой историей на страницах Фейсбука. Невероятно интересной. Но вот на яблоках, вы знаете, я даже не слышала и от Лидии Дикой. А что такое бывает? Я люблю очень. Я люблю на айве сварить кофе. На яблоках. Но это же компотик. Нет, это кофе. Вы добавляете туда яблочки? Да. Или иногда я могу сварить яблоки, а потом сварить на этом кофе. Ну, такие изыски, не знаю. На розовых лепестках. Я не настолько гурман. На розовых лепестках. Нет, ну вот видите, вот я знаю примитивно. Гвоздику, коньяк. Корица, гвоздика. О, кстати, Рита, я вам сейчас раскрою такой секрет. Насчет корицы? Да, насчет корицы тоже. А вы чем кофе закусываете? Ну, кофе закусывать. Я не знаю насчет чем закусывать, но я очень люблю шоколад. Шоколад. Вот я принесу варенье из яблок, тыквы и апельсинов. Неожиданно. Ну вот с апельсином, кстати, и с лимоном я еще помню. Возможно. А вот насчет тыквенно-яблочно-апельсиновое варенье. Да, я принесу кофе нам. Фантастика. Это будет что-то необычное. Это очень вкусно, потому что такое варенье, да, нужно уметь сварить, но оно очень вкусное. Кстати говоря, милые дамы, обжариваем лук, обжариваем тыкву, обжариваем чесночок, гвоздику, можно яблочко, немножко корицы, соль, перец. Продолжайте. Очень вкусно.
Боже, я думала, сейчас это все в кофе. И вы Нет, знаете, не в у кофе. меня аж состояние такое было, вот такая пауза, называется no comments. Нет, не в кофе. Ну, это хорошо, Но это это просто вас очень мысль вкусно. такая посетила, да? Ну, мы же говорим о тыкве. Ага, ну тыкву мы совершенно, вы знаете, я вам скажу, что Нет, вы я еще не могу, конечно, завершили. в кофе сделать тыквенную- такой паштет. Не надо. Чего? Не знаю. Очень вкусно. Это какая прелесть. Очень вкусно. Я вам скажу, что Лидия такой оригинал, знаете, с виду Большой такая, оригинал. такая очень утонченная леди, такая закрытая, вся действующая по правилам, у которой есть все вот костюм в клеточку и так далее. Вот такая, знаете, как английская курочка. Но когда начинаешь с ней общаться, там такие вулканы страстей, Тихий там ужас, такие, да? там Какие такие вулканы? Какие вулканы, действительно, целые цунами сносят. Да, бог с вами. Такие идеи волшебные. Но да. оно же все делается. Так это самое удивительное. Самое удивительное, что это все работает. Да. Более того, я вам скажу, что очень важно в наше время, очень важно идти на контакт, что-то узнавать новое, чему-то учиться, потому что наступает момент, когда хочется действительно чего-то свежего, свежих знаний, ощущений, свежих чувств, каких-то интересных мыслей и, конечно же, нового общения. Поэтому вот такие вот круги, которые мы делаем, то круг чайных чаепитий, Да. то вот сейчас будет восточный у нас такой волшебный кофейный Да. Да. аромат. Мы с удовольствием приглашаем всех желающих со своими чашечками, со своими турочками, и Готова к неожиданностям. со своим волшебным рецептом. Да. Вот, мы будем делать дегустацию кофе друг друга, Да, делиться да. впечатлениями и на каждой чашечке останавливаться с каждой историей, как мы делали с нашими чайными приборами. Это было очень интересно, потому что у каждого что-то связано с кофе, с чаем, с чашечкой, либо с турочкой. И вот эти истории, они тоже бывают иногда достойны отдельной книги. Да. Поэтому, если у вас нет истории о вашем кофе, то у вас есть какая-то хорошая история из жизни, когда именно кофейная церемония вас к чему-то сподвигла, или открыла вам пути друг к другу, или как-то согрела вашу душу в какой-то момент. И эти истории тоже будут хороши. Пишите нам, пожалуйста, связывайтесь с Лидией, она будет координировать все действия, а я, конечно, буду просто как хозяйка этого волшебного пространства вам во всем помогать, для того, чтобы вы провели замечательно свое время. И, конечно же, мы пригласим сюда кого-нибудь из наших замечательных певцов, а может быть, музыкантов. Прекрасно. Я не знаю, мне очень хотелось бы, чтобы звучал, конечно, очень хотелось бы вернуть в наши стены прекрасного Артема Калуцкого с его виолончелью. Он потрясающий. И очень хотелось бы, конечно, услышать скрипку нашей прекрасной Лианы Каушанской. А если будет такая возможность, может быть, выделить для нас еще время Максим Крисань. Ну, прекрасно Очень было бы, хотелось бы. прекрасно. Конечно, наши ребята Виолетта Лашкул и Сергей Никитченко будут у нас 19 декабря. 19 декабря в 15 часов. У нас будет волшебный вечер удивительного дуэта Виолетты Лашкул и Сергея Никитченко. Мы приглашаем всех желающих. Это невероятно здорово. Невероятно здорово, что мы живем в одно время с этими талантливыми людьми. И они могут подарить нам частицу своей души и, конечно же, волшебное свое творчество. Ну, все остальные мероприятия 15 числа, может быть, если уделить нам время и не будет занят на гастролях, либо на концерте Максим Крисань, я очень надеюсь его увидеть здесь в сопровождении прекрасной Лидии Кленовой. Да. Голос Лидии Кленовой я не могу ни с кем сравнить. Я не могу его вообще ни с чем сравнить. Это удивительный, уникальный голос. Лидия Кленова – потрясающий исполнитель. И не только цыганских романсов, из замечательных народных украинских песен. И вообще просто песен
Она так поет удивительно, она душой поет. Когда-то моя Олечка Лисовикова, была выставка фотографий, она сделала великолепные фотографии, такие чудесные. И все говорили: боже, вы профессионал. Они были в замечательном качестве. Вы профессионал? Она говорит: не называйте меня профессионал. Я любитель, потому что мне ближе слово любитель. Там есть слово любовь. Корень – любовь. Вот. И вот это вот состояние любви, оно во всем очень сказывается, потому что профессионалы, они немножко суховаты в своем творчестве, в догмах, в своих знаниях. Профессионал есть профессионал. Я знаю, как надо, я вам об этом говорю. А любитель, который может такое вытворить, что так разве можно было? Так было возможно? А он не знал, что так нельзя. И вот поэтому все возможно. Вот этим профессионалы от любителей отличаются. Конечно. Любитель, он слабо представляет вот эти жесткие границы. Но он вообще это не не знает. всегда, это не всегда полезно, но действительно. Но иногда приводит к Нобелевской премии. Но иногда это приводит к неожиданным открытиям, как минимум. Конечно. Потому что профессионал четко знает свои границы. Диапазон Свои действий. границы. А любитель, он не всегда об этом помнит. Он руководствуется другими какими-то Да. Любитель выводами, руководствуется стремлениями. своими Да, душевными порывами. да, это точно. Для него важнее душевный порыв. Да. Более того, не зная, что это нельзя, иногда возникает Но иногда можно, да? невозможное. Да, Да. невозможное становится возможным. Да. Поэтому, мои дорогие друзья, 5 числа, 5 декабря в этом каменном зале уже поменяется экспозиция, она поменяется в последний день ноября. И мы уже ждем наших художников, ждем с зимними картинами, зимними пейзажами, этюдами, натюрмортами, портретами, что душа велит. Мы ждем уже сейчас, пожалуйста, начинайте с этих дней, с первых дней декабря до 14 числа идет прием работ на международный культурологический проект «Времена года. Зима». Мы прощаемся в ноябре с осенью, с нашим культурологическим проектом, в рамках которого проходят наши замечательные прямые эфиры и с Лидочкой. И, конечно же, здесь буквально недавно был у нас чудесный эфир с нашим гостем из Германии, прекрасным оказалось человеком, не только журналистом, певцом, бардом, человеком прекрасным. И это здорово. Бернхард Клясен был у нас в гостях буквально несколько дней назад. И, вы знаете, осталось очень приятное впечатление от этой встречи. Очень хотелось бы таких встреч побольше. Ну, вот сегодня такое интересное чаепитие у нас вышло для вас. Совершенно недолгий эфир. Все остальное вы увидите на наших лентах Фейсбука. И, конечно же, готовьтесь к кофейной встрече. С 1 декабря у нас начинается зимний период. Поэтому готовьтесь, мы будем рады с вами увидеться. Ну что, Лидушка, у вас есть что-то еще сказать? Я думаю, что информации больше, чем достаточно. А мы сможем к нашим кофейным церемониям пригласить людей, например, с кусочком торта или с конфетами? Это не возбраняется? Это нормально? А как это можно? Ну, как? С чайной церемонией все осторожнее. Ну что вы, у нас, я же не сомелье кофейный, я вообще в этом деле тоже такой же любитель, у которого много экспромтов. Но кофе – это такой же напиток, который объединяет людей. Это напиток, который согревает, это напиток, который взбадривает, напиток, который помогает найти какие-то ответы, решения. Он точно так же нам помогает. И поднимает нам настроение. Так почему же отказать себе в кусочке тортика? Боже моечки. Так что, дорогие мои, с вас тортик. Все, мы сегодня завершаем очень короткий наш чайный такой эфир. У нас еще чаепитие продолжится, а мы вас оставляем в предвкушении кофейной темы. С вами были
Лидия Дикая. И Риточка Колопова. Ну, до новых встреч! До новых встреч!